Доброго дня, це програма Голос Криму і я її ведуча Ліна Голуб. В гостях у нас Валентина Потапова, координатор освітніх програм та заступник голови центру громадянської освіти Альменда. Валентино, вітаю вас! Вітаю вас. Сьогодні ми обговорюємо освітні можливості для кримчан материковій Україні: як перевестися з університету на півострові до столиці? Які особливості вступної кампанії у 2017 році, та як функціонує Таврійський національний університет в Києві, Валентино. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам випадки успішні, де студенти поступали в українські вузи з Криму? Ну звісно, і таких успішних. Случаев у нас достаточно много, начиная с 2014 года, в 2015 году, в 2016 году, мы надеемся в 2017 году. То есть, как бы там ни было, крымчане понимают, что будущее высшего образования, оно все-таки связано с Украиной, а не с Крымом и Россией. Чья у вас такая статистика, как количество людей абитуриентов? Мы пытаемся вести эту статистику, но это очень сложно. Так, например, в 2015 году, когда не было упрощенной системы, крымчан, которые смогли поступить в украинские вузы, было 293 человека. А в 2016 году, когда появилась возможность поступать через центры, это было где-то ну, больше 500 человек. Это я говорю о тех, которые поступали на первый курс. Но появление приказа 537 о переводе, оно дало возможность студентам переводиться. Я знаю, что Казарин назвал цифру, что к нему перевелось больше 700 человек но по остальным вузам этой статистики нет. А какая география этих вузов? Это Киев, возможно, другие места Украины? География традиционная. Ребята в основном поступают в топовые вузы Украины. Это я имею в виду те ребята, которые поступают, пользуясь внешним независимым оцениванием. Это Киев, это Харьков, это Одесса, это Днепропетровск, это Львов. То есть традиционные студенческие города. А еще это с Россией, с крымскими вузами и украинским, а куда наибольше поступают абитуриенты? На сегодняшний вот если по вступительным кампаниям 2015-16 года, то больше поступают в Россию. И это связано с тем, что документы средней школы, которые выдаются в Крыму, они признаются в российских вузах. А документы, которые э, м, крымские школьники получают как аттестаты, они не признавались э, и не признаются э, м, украинским государством. Какой должна быть украинская политика этих документов? Эм, вы задали мне очень сложный вопрос ну, реально сложный. Потому что для того, чтобы появилась вот эта упрощенная система поступления через центры Крым-Украина, ну, лично я и моя организация сделали очень много. Но на сегодняшний момент я прекрасно понимаю, что это та система, которая цементирует не очень удачную форму потому что она не дает вот, возможности массового поступления в украинские вузы. Она очень сложная, она очень запутанная, она очень бюрократичная, при всем том, что если сравнивать с 2015 годом, это революция. Вот, знаете, очень сложно, потому что, с одной стороны, хочется сказать огромное спасибо Министерству образования. А с другой стороны, мы прекрасно понимаем, что сегодня на полуострове находится порядка 70 тысяч детей, которые не получили образовательную сертификацию от Украины. А какая Это причина? Потому что у нас есть закон об оккупированной территории, который говорит, что все документы, выданные в Крыму, они не признаются. Почему такая цифра большая, 70 тысяч? Потому что в данном случае мы считаем и документы за 9 класс, и документы за 11 класс. То есть как бы вот две большие группы. Вообще каждый ребенок, он получает во время своего обучения в школе два документа. Документ о базовом образовании, это 9 класс, и документ о полном образовании, это 11 класс. И я все время задаю себе вопрос, а что мы будем делать, когда Крым вернется в Украину? Вот что мы будем делать с этими 70 тысячами детей? И я отвечаю, что, наверное, туда приедут люди и начнут просто менять российский аттестат на украинский. Ведь никто не заставит эти 70 тысяч детей писать контрольные, сдавать экзамены и так далее, и так далее. Мы просто тогда это все признаем. Зачем же тогда сегодня мучить этих детей? Неужели нельзя придумать простую и понятную форму для этих детей? Вот мне сложно это говорить, и действительно трудно, потому что к тому, чтобы эта система сложилась, я приложила и свою руку в том числе. Як функціонує Таврійський національний університет в Києві, і про успішні приклади вступу кримських абітурієнтів до українського вишу. Далі в сюжеті. Це Рустем, студент Таврійського національного університету, який через окупацію Криму мусив переїхати до Києва. Рустем перевівся з російського вишу минулого року. каже, хотів більш якісної освіти. Я написав декларацію по по, -по, -по старим предметам. Получається, я оточився там. Три курси должен был перевестись на четвертий курс. меня перевели на третій курс. То ты переводишся з третього, тебя возьмут на четв'яти. Бажаючих перевести з Криму чимало, розповідає ректор Таврійського університету Володимир Казарін. Вистачає в університеті і кримчан, які віддають перевагу українській освіті. Зараз у ТНУ вчаться більше трьох тисяч студентів. А ще рік тому, коли заклад тільки переїхав до Києва, не було і трьохсот. Новогодню черту ми пересікли з кількістю полтори тисячі людей. Ось зараз ми з вами закінчуємо март. У нас уже більше трьох тисяч студентів. Приблизно чуть більше половини це кримчані плюс це студенти із Донбасу. Студентів з Криму могло бути ще більше, але багатьох лякає здача ЗНО, розповідають у українському уряді, аналізуючи вступну кампанію 2016-го. Тому в цьому році планують спростити процедуру. В минулому році ми мали декілька проблем, які стали відомими через те, що ми фактично спробували вперше таку систему. Я думаю, що ми її врахуємо в цьому. У цьому році для переселенців з окупованих територій запланували 20% від усієї суми бюджетних місць в українських університетах. Кримчани, які здали ЗНО, зможуть вступити до усіх вишів. Для них спростили систему допуску до оцінювання. Готується нове положення по даному положенню країна менше екзаменів і зачотів, необхідно за і потом вони будуть допущені до ЗНО. А ще згідно з новою програмою в 12 українських університетах абітурієнтів Прийматимуть без здачі ЗНО за результатами іспитів, які вони зможуть пройти в українських школах. Вони при загальноосвітніх навчальних закладах складають а, річну підсумкову атестацію з української мови та історії України. Після цього вони мають скласти один а, вступний іспит до перерахованих мої вищих навчальних закладів. В Уряді не приховують. Є в Криму школярі, які віддають перевагу російським університетам, бо бояться їхати на материкову частину України через фейки в російських засобах масової інформації і задача російської пропаганди не тільки переконати, що, наприклад, Крим це вже не Україна, але й максимально дистанціювати українців, які проживають на материку, і тих українців, які сьогодні, наприклад, залишились в Криму, тобто максимально дискредитувати Україну не тільки на громадському рівні, що типу, Українці це вже фашисти, націоналісти, карателі, терористи, екстремісти, релігійні, я не знаю екстремісти або будь-які інші кляше, які вони формують інформаційно, але і з іншого боку, максимально відірвати. Тому для того, щоб все більше школярів їхали навчатися на материкову частину в українському уряді. Обіцяють розвіювати міфи і створювати пільгові умови вступу для кримчан. Валентина, в сюжете прозвучало, что 12 вещей Украины примуть кремских абитуриентов без зонечного разлежанного оценивания. Как вы прокомментируете это? Ну, наверное, прокомментирую, что это реально вот тот успех, о котором я говорю. Потому что 12 вузов, которые выбраны в центре Крым-Украина, это очень хорошие вузы. Это и Львовская политехника, которая заняла первое место в рейтинге украинских вузов это и Днепропетровский университет строительства и архитектуры, это Харьковские университеты пищевых технологий и так далее, и так далее. И действительно, сегодня наша организация делает все возможное, чтобы эта информация зашла в Крым. К большому сожалению, несмотря на то, что мы очень много говорили в течение года об этом, эта информация в Крыму известна на уровне сарафанного радио. Я задавала вопросы студентам Таврического национального университета, которые поступили через эту форму, а в Таврическом университете их больше всего. Как они узнали, что есть вот такая опция, которая предлагает государство? Они сказали, что знакомый сказал, мама сказала и так далее, и так далее. Нам кажется здесь в Киеве, что мы делаем очень много, что очень много выходит программ, что очень много крымских телекомпаний говорят об этом. Но почему эта информация туда не приходит? Вот для меня это... можно ее донести? Вот для меня это очень большой вопрос. И я неоднократно предлагала нашим ведущим телекомпаниям, которые освещают вопросы Крыма, о том, что крымчане должны знать, что, например, в пятницу, или в понедельник, или во вторник, в любой день недели, один раз в неделю, будет 20 минут, когда кто-то будет говорить о том новом или о том старом, что есть для получения образования из Крыма в материковой части Украины. И эти передачи должны выходить ежедневно они должны быть в архиве, в смысле не ежедневно, еженедельно, они должны быть в архиве и через один-два месяца это начнет распространяться, может быть, сначала сарафанным радио, а потом уже будут знать, где и когда искать нужную информацию по образованию. Ну, вот для меня это ответ на этот вопрос. Если вы хотите спросить что-то еще, уточнить. Ну, властно, до вашего центра Альменда и, особенно, до вас звертаются выпускники и батьки. Какие вопросы чаще задают вам? Ну вот вы знаете, я сегодня специально сделала распечатки той переписки, которая у меня обычно идет. И иногда есть вопросы, которые ну, ставят меня в тупик. Ну вот, например, вопрос, когда мы говорим о том, что дети могут сдать ЗНО, потому что у нас поступают двумя путями, через центр и через ЗНО то очень прекрасный человечек, живущий в Крыму, пишет, что для того, чтобы подготовиться к ЗНО и государственной итоговой аттестации в... для поступления в украинские вузы, они нашли репетитора, который работает с ними дистанционно. Он живет в селе Чингар. Мы с ними связались. Это очень прекрасный человек. Он занимается с нами по скайпу украинским языком. Берет очень недорого. Одно занятие стоит 600 рублей. Давайте переведем. 600 рублей это недорого, да? Это 280 гривен. одно занятие, а это одно занятие по украинскому языку. А сколько И... среднего коштает? в Украине занятия с украинской мовы? Я думаю, что так же, как было и до 2014 года, потому что тогда я эти цифры знала очень хорошо, потому что э, я связывалась там со школьниками, с их родителями, это стоило где-то приблизительно 5 долларов, э, но ну, не выше 5 долларов. Английский язык мог стоить дороже, а вот обычные предметы, украинский язык, история, математика, физика, химия, они стоили в районе 5 долларов. Я думаю, что сейчас такая же цена и в Украине, и не больше. То есть это мама пишет мне для того, чтобы я эту информацию распространила. А мне после этого письма хотелось плакать. То есть мы на сегодняшний момент, до сегодняшнего дня, мы не предложили ничего внятного, чтобы эти родители могли вот у такого же прекрасного преподавателя заниматься бесплатно. О чем она пишет? О том, что она занимается с этим человеком по скайпу три раза в неделю по полтора часа. Мы не можем сегодня предложить этим людям в Крыму эту опцию бесплатно. Это вот одна проблема, которая осталась, ну, в смысле, которую я могу назвать. Другая проблема. Мой ребенок заканчивает школу в этом году, в 11 классе, готовится к сдаче ЗНО. Подскажите, пожалуйста, на каких сайтах можно найти информацию и какие вопросы были в тестах по истории Украины и украинскому языку в прошлом году? А у нас нет на сайте Министерства образования либо на каких-то других сайтах вот собранной этой информации где есть тесты, где есть руководство, как эти тесты заполнять. Потому что мы с вами прекрасно знаем, что для всех украинских выпускников обязательно проводится пробное тестирование. Когда ребенок заходит в этот класс, когда ребенок переживает вот те эмоции, которые он переживет потом, для чего это делается? Для того, чтобы у ребенка на реальном тестировании не было вот этого стресса. Кремчані, які потерялись от вообще українського образовательного поля, вони не мають навіть права віртуально вот на таке пробне тестування. Оскільки нас дивляться кримчани, можливо, ви можете порекомендувати, куди звернутись за інформацією, де її взяти, а, де переглянути для да, я могу порекомендовать, куда можно обратиться. Значит, нужно искать сайты, которые могут называться «Репетитор». Нужно искать сайты Украинского центра оценивания. И смотреть прошлогодние тесты, потому что они вывешиваются украинским тест, центром оценивания, и прорешивать вот эти тесты, которые были. А также можно попробовать на м, украинском центре оценивания найти пробное тестирование этого года и прорешать сами, самим. Но понимаете, м, вот ребенок сам прорешал, а кто-нибудь оценит его, ну, Кто-нибудь ему скажет, правильно или неправильно. И тогда он должен снова искать репетитора по украинскому языку или по э, истории Украины. Это сложно. Ну, по математике и физике, наверное, не так сложно. А вот по этим двум предметам это сложно. Потому что мы с вами знаем, что есть законы яровой, э, которые сделали достаточно опасным, э, опасными некоторые темы в истории Украины за 11 класс. Они просто запрещены в Российской Федерации. Это уголовная ответственность. Поэтому обратиться об а их какому учителю нельзя. Нужно искать своего учителя. И не факт, что учитель, который показался тебе своим, потом не напишет донос ФСБ. Вот этот страх, который там есть, он мешает этим детям свободно подготовиться к ЗНО. Поэтому мне кажется, что мы должны пойти какими-то радикальными путями все-таки. Вы говорили про пробное тестирование. Как конкретно его можно проводить? Может, в каком-то месте Украины, или это дистанционно? Нет, пробное тестирование проходит только в школе. Дистанционно его провести нельзя. Вот почему я говорю, что мы за три года не уделили достаточного внимания дистанционной коммуникации с крымскими школьниками и с крымскими студентами. Ну, со студентами чуть проще, а вот со школьниками сложнее. То есть, выход – это дистанционное а, Как бы вам сказать? Да, это выход. А, однозначно выход. А, но это не, та, не то дистанционное образование, которое сегодня предлагается Украиной. А, это дистанционное образование должно быть другим. Дистанционное образование, которое сегодня предлагается Украиной, оно все-таки рассчитано на, на ребенка, который учится только дистанционно в одной школе. Дистанционное образование, которое предлагается крымчанам, это то э, дистанционное образование, которое ложится нагрузкой на этого ребенка, потому что в первую половину дня он находится в обычной крымской школе, а после того, когда он пришел из школы он должен сесть и э, выполнять задания по дистанционному образованию. У меня есть тоже одно обращение э, из Крыма. Я надеюсь, что у этой семьи все получится. Э, и очень сильно надеюсь, что у них все получится. Они собираются поступать в Львовскую политехническую академию э, через э, упрощенную систему. А, но когда им выслали вот эти э, контрольные, то выяснилось, что контрольные по информатике, которые им выслали, они не, эти контрольные не смог решить ни один учитель в ни одной украинской школе, потому что они были настолько сложные и они не соответствовали программе украинской школы. А те контрольные, которые им выслали по физике, я очень сильно удивилась, но ужасно, вот сегодня мне написала мама этого ребенка о том, что они решили четыре контрольных, им трудно было их решить, но они их решили. И сегодня им учитель написал, что одна контрольная не засчитывается, потому что он ошибочно выслал неправильную контрольную. То есть, как вы решили эти вопросы? Я же говорю, радикально. Только таким методом? А... Есть два пути, и я не говорю о том, чтобы отказаться от дистанционного образования вообще. Дистанционное образование должно быть, но оно должно быть настолько интересным, настолько современным, настолько привлекательным, и в том числе и технически, чтобы дистанционно обучаться захотели и те дети, которые колеблются. И это означает, что должна быть создана, наверное, группа людей, куда войдут не только методисты, которые занимаются дистанционным образованием, куда войдут психологи, куда войдут информатики, куда войдут программисты. Потому что мы должны создать, наверное, уникальный продукт. Да, он требует денег. Но я рассылала запросы по 32 школам, которые обозначены на сайте Министерства образования как дистанционные. Я задавала вопросы, сколько детей из Крыма или Донбасса учатся в этих школах. Я задавала вопросы: на каких платформах обучаются эти дети? Есть ли специальные программы? Есть ли электронные учебники? Прошли ли учителя специальное обучение по коммуникации с ребенком, который не может приезжать и так далее и так далее? Ответы, которые я получила, они мягко говоря неутешительны. Я думаю, что мне удастся обобщить э, все, что я получила из этих запросов, и, может быть, тогда вы меня пригласите, и я с цифрами э, проговорю эту проблему. запросы. Да, да. То есть пока то, что у нас предлагается как дистанционное, э, ну можно сказать, что оно практически отсутствует. Поэтому мы должны создать реальное дистанционное образование. Это то, что мы не отказываемся. Второе, мы сохраняем эти центры, потому что они должны быть неким переходным этапом. И третье, мне все-таки кажется, вот я несколько раз сегодня повторила слово радикально, мне все-таки кажется, что мы должны принять решение для крымчан и для детей, которые остались на неподконтрольной территории Донецкой и Луганской областей, возможность сдачи ЗНО без аттестата. Такая форма уже была в Украине однажды. От нее отказались, я не буду сейчас анализировать, по какой причине, потому что, ну, наверное, это не мое дело. Но давайте себе представим. Вот если этому ребенку не нужен аттестат, и ему достаточно только зарегистрироваться на ЗНО, и для этих детей будет особый, особый способ регистрации, который будет включать и систему безопасности, то этот ребенок готовит три или четыре предмета для того, чтобы сдать внешнее независимое оценивание. Что такое внешнее независимое оценивание? Это сертификация знаний ребенка государством. И вот государство говорит, что этот ребенок вот эти четыре предмета знает на такое-то количество баллов. И ребенок поступает в любой вуз, в любой вуз на тех же самых основаниях, Ак і остальні діти України убрати нужно только атестат. просто для них он не довжен працювати. Дякуємо. Надіємось нас почують компетентні органи. візьмуть до уваги. А на цьому ми завершуємо програму. В гостях у нас була Валентина Потапова, заступник керівника центру громадянської освіти Альменда. В студії працювала Ліна Голуб. До зустрічі на Юакрим.